Почему оно все еще на ладони? А что значит это число, мисс? Ты в этом поезде всю жизнь провел, а я здесь всего неделю. Тебе лучше знать. Да здравствуют бесконечные поиски, лишенные смысла. И не стереть никак. Да еще и светится без батареек. Числа ведь всегда что-то значат. Количество, номер. Но это просто тупая цифра, которая с каждой секундой становится все тупее и тупее. Это глупо. Я слежу за тобой. Этот переключатель — весы. Встань на обе чаши. Ура! Готово! Есть! Есть! Спасибо, я не голодный. Наверное, следующий вагон пердежный, где все большой пук. Может и так. Тебе этого хочется? Конечно.